Так, если у нас скрип происходит, когда мы не сидим на кресле и слегка его крутим на 360 градусов, и там где-то что-то начинает подскрипывать, значит, вероятнее всего дело в газлифте, да, где-то что-то подсушилось, смазка. Значит, все варианты пробрызгаем. Во-первых, надо иметь такое масло, такое аэрозолевое, там она с дозатором, и желательно, конечно, твердую смазку, то есть для этих вещей, если есть такая проблема. То есть пшикаем дозатором сюда, не разбирая газлифт. Там у нас находится подшипник, он тоже имеет смазку. Бывает, что пылью забивается и начинает подскрипывать. Пшикаем туда. Вот на зеркало вот этой штукой нельзя пшикать. То есть исключено. Сюда не пшикаем. Сюда только солидол добавляем. То есть вот эту вязкую смазку на зеркало. То есть вот это зеркало надо газлифт выдвинуть максимально, замазать зеркало, и потом он у вас разработается. Так, еще вариант: открутить мультиблок, снять пластиковый чехол вот этот защитный. Тут у вас так вот газлифт стоит. И тоже можно, бывает, что здесь вот сюда вот между, в эту щель вот между газлифтом и мультиблоком, то есть можно тоже пшикнуть вот этой смазкой жидкой. Так, вот все вот эти варианты, вроде как все. Больше скрипеть там ничего не может. Это по газлифту. Так что проделайте эту процедурку, и я думаю, все должно пропасть, этот шум.